Дело журналиста Хуршеда Фазылова завершено и передано в суд. Главный соперник Эрдогана обвинил Россию в заговоре и призвал убрать руки от турецкого государства. В Узбекистане начали выдвигать первых кандидатов в президенты. Верховный суд Исламабада освободил арестованного бывшего премьер-министра страны Имран Хана. Следователи управления ГКНБ Таджикистана по Сагдийской области завершили расследование уголовного дела в отношении журналиста Хуршеда Фазылова и передали его в прокуратуру для утверждения обвинительного заключения. Об этом сообщает радио ЗОДИ. Согласно законодательству, после утверждения обвинительного заключения прокурор направляет уголовное дело в суд. Несмотря на призывы международных правозащитных и журналистских организаций, Хуршед Фазылов остается под стражей. Дилафрус Самадова, адвокат Хуршеда Фазылова, сообщил 11 мая радио ЗОДИ, что ей накануне сообщили о завершении расследования уголовного дела. Вместе с Хуршедом Фазыловым мы ознакомились с материалами дела. В ближайшее время дело будет направлено для рассмотрения в суд первой инстанции, добавил адвокат. Хуршед Фазылов был задержан сотрудниками ГКНБ 6 марта в здании Управления труда, миграции и занятости населения города Пинджикента, где он работал по контракту с января этого года. В отношении Фазылова возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 307 «Участие в деятельности политических партий, общественного или религиозного объединения либо иной организации», в отношении которых судом принято вступившее в законную силу решение о ликвидации или запрете их деятельности в связи с осуществлением экстремистской деятельности, а также оказание содействия в их деятельности с использованием СМИ, сети интернет или иным способом Уголовного кодекса Таджикистана. Журналисту грозит лишение свободы на срок от 5 до 8 лет. Лидер турецкой оппозиции, глава республиканской партии, кандидат в президенты Кемал Кылычдароглу обвинил Россию в заговоре и призвал убрать руки от турецкого государства. Об этом он написал у себя в Твиттере. Заявление Кылычдароглу прозвучало после того, как действующий президент Эрдоган на выступлении перед сторонниками в воскресенье показал видео, на котором видно, как лидер курдских боевиков призывает голосовать за главу Республиканской народной партии. «Мы не позволим Кылычдароглу, который ходит с террористическими организациями, разделить эту родину», – заявил Эрдоган. Последующее расследование Deutsche Welle показало, что видео было фейком. Журналисты определили, что видео было смонтировано из 2 разных роликов с совершенно разным фоном и содержанием. В свою очередь, пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков отверг обвинение Кылычдароглу, передает РБК. «Мы неоднократно говорили и настаиваем на том, что мы не вмешиваемся во внутренние дела и в электоральные процессы чужих государств. Мы официально заявляем, что ни о каком вмешательстве речи идти не может. И если кто-то предоставил господину Кылычдароглу такую информацию, то это лжецы», – подчеркнул он. 14 мая в Турции пройдут президентские выборы. Основные кандидаты на пост – Реджеп Тайип Эрдоган и Кемал Кылычдароглу. На внеочередном пленуме 12 мая Народно-демократическая партия Узбекистана приняла решение о выдвижении на предстоящем съезде кандидатом в президенты. На досрочных выборах 9 июля лидера партии Улугбека Инаятова, сообщают узбекские СМИ. С февраля 2013 года по июнь 2018 Инаятов занимал пост министра народного образования республики. После увольнения работал ректором Наманганского государственного университета. С 2019 года председатель Центрального совета Народно-демократической партии. В 2018 году президент страны Шавкат Мирзиёев объяснил смену руководства в Министерстве народного образования тем, что Инаятов за 1,5 года не выдвинул ни одной инициативы. Кроме того, в числе причин увольнения чиновника глава государства назвал коррупцию в школах и старые взгляды. Ранее имя своего кандидата в президенты объявила экологическая партия Узбекистана. Им стал ее председатель Абдушукур Хамзаев. Социал-демократическая партия Адалат
также выдвинула своего кандидата в президенты Узбекистана Рабахон Махмудову. Она с июля 2020 года работает первым заместителем председателя Верховного суда Узбекистана, председателем судебной коллегии по административным делам. 8 мая президент Узбекистана Шавкат Мирзиёев анонсировал проведение досрочных президентских выборов, а позднее в тот же день подписал указ, согласно которому досрочные выборы назначены на 9 июля 2023 года. Центральная избирательная комиссия Узбекистана 10 мая объявила о начале предвыборной кампании и пояснила, что документы о регистрации кандидатов будут принимать с 17 мая по 1 июня. Согласно законодательству Узбекистана, право на выдвижение кандидатов в президенты имеют только политические партии. На данный момент в Узбекистане действует 5 таких объединений. Верховный суд Исламабада постановил освободить бывшего премьер-министра Пакистана Имран Хана под залог, об этом сообщает Да Ньюс ТВ. Накануне 11 мая Верховный суд признал незаконным арест политика, спровоцировавший массовые протесты в стране. По решению коллегии судей Имран Хана освободят под залог на 2 недели, до 26 мая. Суд также запретил арестовывать его по любому делу, зарегистрированному с 9 по 17 мая. 9 мая Имран Хан был задержан полицией. Он и его супруга обвиняются по делу о коррупции и использовании семейного фонда «Аль-Кадр Трас» для хищения 50 миллиардов пакистанских рупий, это около 175 миллионов долларов из государственного бюджета в ходе создания университета Аль-Кадыр. На следующий день, 10 мая, Верховный суд Исламабада арестовал Хана на 8 дней. После этого в Пакистане начались массовые протесты. По данным портала Даун, в результате протестов в разных областях страны были задержаны более 1000 человек. 11 мая суд Пакистана признал незаконным арест политика и постановил немедленно освободить его из-под стражи.